супруга была беременна на 6-7 месяце. Ага. И появился какой-то кашель, который не проходил. Мы не могли понять, то ли это аллергия, Мгм. либо это простуда. И потом кто-то нам подсказал, что или в интернете мы почитали, я не помню сейчас, Ага. что есть такой препарат Альвенор. Да, есть он вот Да, и пептиды сиропчик, попробовали. да. Всё. И пептидами, да. купили, там нашли в интернете и купили. И буквально сразу же прошел кашель. И И он, видите, он еще, да, можно его и беременным, и Да, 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 да. кормящим, и И вот детям. она родила в январе 10-го, дочка родилась, Супер, здоровая. поздравляю. Слава богу. Супер, да. Рекомендую. Да, спасибо большое.